Всем доброе утро, всем привет от больных Алины и Коли. Делаю кофе себе. Решила сегодня молоко не сразу добавить, а потом в конце, когда наберется кофе. Хочу по-другому сегодня себе его заварить. Короче, сейчас кофе набежит, двойную порцию я себе делаю. И хочу добавить горячей воды, разбавить, типа американо сделать. А потом уже к этому американо добавить молока. Может быть, вкус будет немножко другой. Далее к этому кофе хочу добавить водички, разбавить его. И уже вот к этому добавляю молока чуть-чуть. Всем привет! Всем добрый обед! Все-таки я заболела, как вы поняли, и заразила уже Колю всем этим делом. И он тоже у меня болеет. Всем привет. Но тем не менее, надо ехать нам за одной штучкой. У нас там что-то в машине, там, видимо, на морозе сломалось, какой-то шлейф, и надо ехать его забирать. Вот такая. Сейчас он вам покажет. Вот. Шлейф подрулевой. То есть здесь идет на подушку безопасности водительскую и на сигнал. Такая штучка должна, по сути, прокручиваться. Сегодня утром она как щелкнула. Не дала Коле повернуть чуть-чуть. Да, говорит, представляешь, не дал повернуть нормально направо. Поворачиваю. Туго, а потом вообще щелкнула. У меня уже появился голос, у меня до этого не было голоса. Коля вчера тоже сопел, хрипел. И ночью горел. Да, ночью была температура. В общем, сбили температуру и дальше лег спать. Пропотел весь, мокрый проснулся. И я вот тоже еще добавляю, голос у меня на работе, конечно, он теряется. В общем, здесь он дома есть, поэтому дорожим тем, что есть. Че, ехаем мы? Да, поехали мы забирать эту штучку. Заехали мы в аптеку. Купила циклоферон еще. То на мне закончился, и теперь Коле не хватило. Вот, я взяла 2 блистера. У нас вот в некоторых аптеках продают вот прямо блистерами. То есть я купила 2, видите, блистера. Коля уже выпил таблетки. И можно, конечно, купить упаковкой 20, где написано не 50, а 20, тогда будет заметно дороже, 370 рублей. А если ты берешь, допустим, вот так отдельно, они из 50 вот отсюда вытаскивают и продают, тогда 300 рублей. Вот, 299. В общем, взяла вот такие. Ну, они нам помогают вроде как. Вот. Но знаю, что не лечат, а снимают симптомы. К сожалению, это правда про все таблетки, которые сейчас в аптеке продаются. И уже кашель сколько Колю мучает. И сейчас, когда он заболел, еще сильнее стал кашлять непрерывно. И сейчас прям стояли в аптеке, спорили, какое средство помогает, какое не помогает. Я говорю, вот на себе просто проверили. Очень много разных средств, и доктор Мом, и разные там кадиллаки, и что только не, и эти таблетки для рассасывания, как они называются там, термопсол, в общем, ничего не помогает. И зашла девушка, говорит, я своему ребенку купила стептусин, говорит, это единственное средство, которое тоже остановило наш сухой кашель. Тоже, говорит, сильно мучились, и вот возьмите, 241 рубль стоит. Но купила, его нужно разводить, здесь вот такая вот баночка. И его нельзя просто пить. Это, как знаете, концентрат. И его надо разбавлять водой, соком, чаем. То есть здесь по каплям нужно, видите, здесь мерная такая штучка есть. Вот. И по капелькам нужно будет это все капать. Не менее 30 капель на Колин вес 3 раза в день надо будет. Вот. Так что сейчас мы добудем какую-нибудь жидкость, воду. И надо будет мне ему это дело развести, потому что он кашляет вообще сильно. А мы приехали вот в этот магазин Simple. Это запчасти из Японии. Мы тут Коля купил по интернету у них вот эту вот запчасть, которая в руле где-то там щелкала, трещала. И он говорит, что сегодня она просто оттрещала свое и на этом, короче, сдохла. Вот, так что он пошел забирать. Я его сижу, жду. Одела сегодня эту шапочку свою. Что-то захотелось разбавить немножко повеселей. Ну, погода хорошая, солнышко такое, но очень холодно. У нас по градуснику вроде как нормально, но ощущение, как будто вот прям мороз такой, знаете, прям ядреный.
Вот, такие вот у нас дела. Варюшка осталась дома. Напоила ее молоком, а ее, по-моему, пучит от этого молока. Тоже вот додумалась. Думаю, собака 200 лет не пила молоко, дай-ка я ей дам молока. Угу. Она его с такой жадностью выпила. И, по-моему, ее что-то там животик немножко подкручивает от молока. Короче, я не подумала вообще. Надеюсь, что пройдет у нее. Но если что, у нас есть эскамизан, мы покупали на этот случай. Вот, так что, если что, да. Ну, надеюсь, что все будет хорошо. Кто-то мне написал. Сейчас посмотрим, кто мне там что написал. Мама спрашивает, как у вас сегодня дела. Как вам? Теперь у нас машина с левым рулем. Та-дам! Вы хотели? И это появилось. Да, все, будем теперь вот так ездить. Вот так, оказывается, все это дело выглядит. Я первый раз вижу. Че, давай ставь. Сейчас. Какую ты взял? От Висты. О, господи. Ну, по на японскую? По номерам они одинаковые, да? Или китайскую? Японская. Японская. Угу. Это хорошо. Раз, два, три. Раз, два, три. Ты что, обороты? Ну. Раз. 2, 3, 4, 5. Раз, два. Коля играет. Так вот, поставим. Ему большой руль надоел, он маленький себе купил. Ой, как интересно. 3. Раз, два, три. 2. 3. Все, поиграл. Делай. Ой, еще и там разбирает. Я тут уже все открутил, если что. Ничего себе. Я даже не знала, что там так все разбирается. Да, тут не хухры-мухры. О, руль почти на месте. Да. Все на месте. Колесики. Колесики. У нас сегодня Коля температурил же. И видите, ему мало, он еще вот дверь открывает. Мне вот так нравится, когда он болеет и что-то делает всегда. Ну да. А знаете, когда болею я, Она просто лежит я просто лежу и все. и ворчит такой. Да, я еще ворчу, еще начинаю что-нибудь ругать его, типа, ты мне не тот морс принес, или там, он недостаточно теплый. Ну, короче, я вообще вредная. Че, чай горячий налью, надо было разбавить водой. Да вообще, притащил мне тогда, я только начала болеть, лежала, кипяток я притащил, говорит, пей. Горячий надо Ты же пить. просила горячий, я говорю, ну не до такой же степени. Так, давай подушку. Сейчас. Машинку задушу. Короче, Мне в у лицо нас- не стрельнула подушкой. О, господи, а что может? Да, я не знаю. Главное ляпнуть. Всякое может быть, что. А вы знаете сейчас, Коля, как у нас пил вот эти таблетки? Легко и просто. Кстати, он просто их проглотил и все. Добровольно, непринужденно. Берешь и глотаешь. Ну что, воды нету, если. Я говорю, у нас воды нет, давай потерпи, сейчас мы заедем, водички найдем. Он говорит, не надо мне так, давай. Представляете, так 3 таблетки выпил. Вообще, мужики суровые в Сибири. Таблетки глотают, не запила. Так, что такое? Я боюсь. Коля, отойди подальше. Мамочка. Все, уже не стрельнуло, значит, Все, уже всё. не стрельнет. Прошла проверку, у нас все нормально. Это значит, Коля... Все, О, сигнал. ура, у нас есть сигнал. А то мы сейчас ехали, у нас не было сигнала. Всякие там ездят. Вообще охота ездить, я уже попибикать. хотел поматерить их вот так вот. Пик-пик типа. Э, А надо было высовываться, форточку и орать. Да. Ну-ка, дай я тебя потрогаю как-то. Весь мокрый. Что-то вспотел немножко. Ну, конечно, ты тут делаешь. Да ладно, это фигня, что я делаю. Ну, все равно ты мокрый, может... Не, ну температуры у тебя нету сейчас. У тебя нормальный лоб. Слава богу, а то сегодня вообще испугалась ночью. Весь горячий лежал. Лежал горячий, Угу. кряхтящий, незрячий. Нет, горячий. Кряхтел, правда, все. Кряхтел, конечно, потому что голова болела же.
Да и мерзнешь, как будто бы, если сидишь, как будто замерзаешь, вот так вот я сел, калаш мать. Так, потом туда ключики берем. Что, все? Ты сюда? На всякий случай еще, видите, прячется. Боится. Все. Ладно. Все, теперь полноценно. Можно ехать. Отлично, молодец. Да. Конечно, я это знаю. Еще не болеть бы. Не надо, вообще здорово. Вот, показываю вам. Крышечку Коля сделал. А то он психует, что я вам крышечку не показываю. Нашел, видите, и теперь у нас тут все закрыто. Все, купил такую штуку и закрыл. Теперь полноценная панель. А мы опять на заправке. Смотрите, сколько народу. Еще сзади, вон, вокруг машин. Что-то тут какие-то у них... Шестая что-то не проходит. Шестая, что-то колоночка с какими-то проблемами. То там девушка пропала, то еще что-нибудь. Вот эти вообще бедненькие машины тут толкали сейчас. Бензина не хватило. Вирус забыл. Ну, елочка у них тут. Плохо сделал, не прошла колоночка у меня. Варечка, каша елся? Вроде ел. Что? Кто-то там кашу с утра не ел. Теперь ел, вижу. Теперь ел, вижу. Да. Веселая заправочка. Оказывается. Да. Мы едем вдоль Нижней набережной. Это вот сквер недалеко. Памятник Якову Пахабову. Ох ты ж. Встал. Останавливающийся. Просто так встал и стоит. Это храм у нас здесь. Летом вот, когда мы на свадьбе были, сюда приезжали. Там вот вечный огонь. Это мост любви. Уж так его прозвали. Все, мы вот решаем, куда ехать. Надо продуктов купить. Ехаем в Окей. Ехаем в Окей? Да. И все? Да. Ого, порешал. Решала. Решала. Красивый такой лес. Снегу. Иркутская минералка у нас такая. А тут раньше какой-то завод был. Или сейчас тоже есть? Завод, что ли? Нет. Нет, наверное, не здесь. Даже не знаю. О, смотрите, мы приехали в Комсомол. Здесь немножко обновили украшения. Были только красные шарики, добавили вот такие вот красивые часики. Очень красиво, да. Пойдем? Пойдем. Мы приехали в Окей. А здесь очень красивые наклейки. Ну, что-то дорого, 49. Мы в фикс-прайсе за 70 купили, там вообще много. Да, нет. Шарики красивые, но почему-то в этом году они у них очень дорогие, как мне кажется. Да? Вообще. Прям дорого. Какой красивый. Если наряжать вот в таком стиле, все, это будет вообще супер. А что звезды нету? И звезд что-то я не вижу. Только вот какая-то есть. Голубая. Ой, смотри, как классно, если оформлять подарочками. Так раз, да? А здесь что-то типа свечки нет, просто сувенир. Ну, очень красиво, конечно, но очень дорого, я хочу сказать. Как-то я надеялась на дешевле. Тут что-то прям вообще дорого. Елочка такая симпатичная. Мы ищем снег, потому что нам не хватило немножечко. Серпантин есть, снега нет. Снег. Василий опять будет смеяться над нами. Снегу мало, да? Скажет, опять они то снег в Иркутске покупают, ходят. Да, вот, Василий, покупаем, потому что, видите, даже уже в магазинах... Жизнь такая. Да, закончился. Блин, как они мне нравятся, они здесь стоят. Смотри, хлопушка. Кстати, может быть, возьмем? Потом подметать, пылесосить. Сейчас, я выключусь и потом включусь. Мы купили продукты. И смотрите еще, что взяли на вечер. Я такая сиплая, хриплая. Взяли роллы побаловать.
себя немножко. Коля закашливается. Вообще каждую минуту кашляет, вообще не прекращая. Скорее домой лежать и скорее разбавлять ему сиропчик. Сейчас буду его лечить усиленно. Бедный. Не дыши, говорю, не разговаривай этим воздухом холодным. Молчи, иди. Смотрите, какая елка тут красивая. Такая вот. Ой, прям вообще красота. Супер. Какая она вся красивая переливается. А, руки мерзнут. Убираю. Короче, мы уже дома. Буду разводить я Коле вот эти капельки. Смотрите. Сейчас я налила 100 мл кипяченой воды. Я немножко ее подогрела, чтобы было приятно пить. И начинаем отсчитывать 30 капель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Все. 30 капель. И несем Коле. Смотрите, как он разделся. Держи. Ножка Бобо. Боба. Помешала? Нет. Ну, там и так вокруг все капало. Чё, как? Не горячевато. Нормально? Я разбавляла. А кто скучал? Какие такие глазки большие. Маленькие. Не хочу. Буду распаковывать пакеты, покажу вам, какие продукты купили. Взяли пиццу вот такую. Я так понимаю, что она типа пепперони. Sourdough Flavor Enhancers. Что это такое? Короче, это типа пепперони. Да, я поняла, вот такие колбаски, это пепперони. Так, дальше. Нам понравились вот эти круассаны с шоколадом. Они сейчас по акции в Окее. Сразу закинул, и они выпекаются. В прошлый раз даже, кстати, Коля сам испек, и получилось очень вкусно. Взяли вот такие зеленые продукты. Взяли зелень, лучок на салат, салат листовой, огурчик. Еще у меня здесь укроп. Дальше колбаску докторскую, вот такую красноярскую мы берем. Дальше курица. Ее, кстати, надо разделывать сюда. Саянский бройлер. Взяли целую, будем ее делить на части. Дальше вот такие крабовые палочки взяла попробовать. Мы ни разу такие не брали. Какое-то аморе. Крабовые палочки охлажденные премиум. Ну уж не знаю, попробуем. Какие-то интересные. Крабовый салат мы очень любим. Взяли 2 упаковки майонеза, потому что сейчас с салатами майонез просто улетает. Как-то зимой на салаты налегли мы. Сливки вот такие тоже люблю заправлять ими. Разные блюда. С вот этим делом вообще приключилось какое-то чудо. Хотела я взять дрожжи, а взяла разрыхлитель для теста. Представляете, 2. Потом только очнулась, что я не то взяла. Просто вот эта картинка была похожа на дрожжи. Дальше кефир. Домашенько вот такой вот 2,5%. И здесь сразу терафлю это Коле буду заваривать. Нам, кстати, помогает только терафлю. Больше ничего. Мы разные другие брали. Вообще ерунда полная. Помидоры. Яблочки. Что еще? Лососевые бургеры. Это на тот случай, когда надо быстро. Они очень вкусные с рисом, когда их делаешь. Такие вот котлетки. Это когда быстро надо, с работы приезжаешь, ничего нету и подходит. И взяли банку ананасов. Это в салат. Ну и так остатки покушать. А это у нас имбирь. Это от роллов. Все, здесь у нас в этом пусто. Здесь у нас что? Здесь у нас кетчуп. Кетчуп закончился практически. Вот такой вот Хайнц мы берем, томатный. Так, все? Нет, что-то еще. Это Колина сумочка. Ну вот и все. Все продукты. Мои зайчики больные. Коля шарф намотал. Уютно, да уютно. Уютно, надо болеть. Мы тут включили «Один дома». Сейчас будем досматривать. Вчера смотрели. Ну, правда, я уснула. Да. Нет, надеюсь, сейчас я не усну. Делаю Коле молочко с маслом. С деревенским, со сливочным. Ну, как бы
прогреть горло. Вот такое вот, видите, получается вместе с маслом, чтобы горло немножко... Магия маслечка. Давайте пейте. Горячо теперь. Не должно быть холодным. Я не закрыла микроволновку. Отлично. Все. Пойдем. У меня картонка стоит делать этот венок новогодний. А это мое. Это тортик. Это кофе. Прямо тут стоит, потому что столик занят. Ладно. Будем мы смотреть «Один дома». «Один дома один». Первая часть. Да? А мы уже посмотрели «Один дома». Вы смотрите, что решили включить. Трое из Простоквашино. Классно, вот так вот. Коров запрячь. Снег-то смотри какой это, одинаковый. Смотрите, чем я тут решила заняться. Мы, кстати, посмотрели фильм и посмотрели, что, мультик, да? Фильм «Один дома». Первую часть посмотрели. Слушайте, я поняла, что меня раздражает его мать Кевина. Я прямо вот все годы, когда смотрела, как-то вот мне было, ну, как бы, она меня подбешивала, если честно, но не до такой степени, как нынче. Прям вообще раздражает. Забыла ребенка, разговаривает со всеми, знаете, так, когда ей только надо. Люди там ей предлагали на этом грузовике доехать, она прям вообще отвратительно себя вела. Я вообще на нее не могу смотреть. Сижу, Коле высказываю, что она вообще это плохо себя ведет. Да. Вот, а потом решили посмотреть еще мультик. Давно хотели уже, давно не смотрели Простоквашино. Такой хороший. Да. Сейчас таких мультиков-то добрых, я не знаю, делают, не делают. Надо пошарить, кстати, может есть что. Может есть, что-то я зазевала. Книжка наверху. Кто? Книжка наверху, что делать? Это я держу, это, как ее, господи, гирлянду держу. У меня все держалось нормально. Потому что сегодня упала она, и зубочистка, видимо, куда-то упала, которая держала. Зубочистки держалась. Ну, короче, я что-то там наделала, делала. Вот, сейчас решила своей подруге оформить венок в подарок рождественский. И решила вот так вот расположить. Примерно накидала. Купила заготовку, веночек вот сам вот этот вот. И примерно вот так вот расположила все. Сейчас вот у меня тут клей подходит. И буду сейчас все это дело клеить. Вот так думаю, что пойдет. У меня 4 шишки, правда, вот надо было 5-ю, но ничего, пойдет так. Сейчас все это дело приклею и вот думала, что потом себе буду делать. Но, наверное, нам будем делать вот из таких оттенков золотистого и розочек белого и шишки. То есть такое вот нежное сочетание хочу сделать. Ну и, конечно, в зал надо было еще вот сюда сделать что-то. Я, если честно, даже не знаю, что я буду делать. И когда вот это пойдет, я думаю, что в эту, да, на кухню. Или сюда пойдет. Чего? Че? Елка? Елка, вот, давай покажем. Как вам наша елочка? Напишите, как вам наша елочка. Коле интересно. Нравится, нет? Коле нравится наша елочка, я это точно знаю.
Коля решил тоже мне помочь. Я хочу еще сделать подсвечник вот из стаканчика от Икеи, который у нас остался от свечки, и при помощи вот такой нити. Берется снизу, прямо вот так приклеивается ниточка. Да, и прямо вот где-то до сюда будет ниточка. И потом на нее буду приклеивать всякие красотени. Ну что, смотрите, получился у меня вот такой подсвечник. Приклеила я вот такие вот, у меня ягодки есть с листочками, но листочки я решила сюда не клеить. Сделала вот так. И еще веточка такая. Коля у меня там кашляет. Вот, и бантик. Все. Вот сюда осталось только свечку купить, поставить, и подарок готов. Бедный мой закашливается там. Не могу. Как жить там? Давай кушать. Пошли. Вот на такой новогодней салфетке у нас роллы. Будем мы кушать. Мы взяли, смотрите, Филадельфию по 2. Да, вот это как называется? Какой-то самурай или что? Самурай какой-то, да, точно. Вот это моя штучка, это Колина, он любит со стружкой. А вот эти новые какие-то с сыром мы взяли, сверху сыр, Филадельфия. И вот будем пробовать. Беда, беда. У Коли беда. Зачем ты Филадельфию вообще туда макаешь? Филадельфия есть, как я тебе говорил, не макая. Да, а сам? Вкусняшка. И Варюш хочет. Кто собирается спать, тот Варя. Варя желает всем спокойной ночи. Всем пока-пока.